Друзья, всем привет! Не мог я не записать опять видео. Хочу поделиться с такой историей. Пропала буква, вернее группа букв. Клавиатура у меня такая русско-английская. Думаю, в наших краях это не столь частое явление. Вот. Ну и в общем, думаю, проблема в контактах. Оказывается, нет. Когда, в общем, я скрывал, видите, тут есть такая штучка. В общем, если повнимательнее посмотреть, там остался краешек дорожки. И то есть обрыв был этой дорожки. Тоненькое напыление, то есть контакта, да. Ну что, запаять его, конечно, не запаяешь. Ну, в общем, решение. Решение, честно, тоже на коленке. На коленке просто обычная фольга. Уже не буду отклеивать. Просто взял обычную фольгу с той стороны, там где контакт. Просто положил фольгу и наклеил просто обычной изолентой. Ну и все. Работает. Появились у меня там группа букв. В моем случае буква Б. Вот. И все остальное. Потому что все это связано. Вот такая у нас зодиакальная карта. Вот, так что пользуйтесь. Просто все просто. Потому что паяльником вряд ли вы тут запаяете. Вот. Ну, такой быстрый способ. Надеюсь, будет работать. Все. Изоленту имейте в каждом доме. Всем добра. Не ломайтесь.